Всем привет! С вами я, Лесник Пит. Играем в очередную игру под названием Counter-Strike. У меня подлагивает, потому что у меня сейчас 20 с чем-то FPS. Так что не обращайте внимания. С вами я, как, как всегда, Лесник Пит. Кинь за гранатку тоже. Я кину. Сейчас Ой-ой-ой-ой-ой. Блин. Я, ну, в тумане бегу. Ладно, ничего страшного. Полетаем. Понабираем. В этот раз я поиграю всего лишь два раунда. Ну, три. А, я не знаю. Поиграю сколько поиграю. Ну, потеряли свой конечно. Ну, ладно, ничего страшного. Купим на все раз, вот это самое ладно. Подбежим. Вот сюда вот. Эх. Вот сегодня моего друга день рождения было. Из-за этого я только ну недавно начал снимать, потому что мы гуляли, ходили в кино на фильм "Сталинград". Очень хороший фильм, много взрывов, но сегодня последний день. Блин! Что за вонючка? Что он так там далеко стоял? Я его не убил. Вонючка. Четыре без гранаты остался. Побежал вниз. Что же делать? -то? Ай! Я чуть своего не убил, вы представляете, народ. Да я случайно, чувак. Так, узловить. А, -а, -а пора давай. следующий раз я куплю пулемет, но ну, в последний раз, потому что. Да, я такой. Э -э, ладно, побежим на прорыв. Блин! Как? Как он меня убил? Кстати, у меня десник несник не Пита, а крушила 123. Поднесником питом, ну, не люблю играть, это а только для Майнкрафта и других игр. А, кстати, забыл сказать. У меня у меня будет первый летсплей называться на все времена, потому что я скоро уже буду снимать, пока у меня нет лицензии. Из-за этого я пока буду снимать без нее, Но скоро у меня будет. Так что ждите. И сейчас мы опять побежим по моему пути. О чем-то гранатку кинули. Ладно. Вот последний раунд. О, я вам обещал купить пулемет, но я его. Я сдержу свои обещания и как можно быстрее его купил. Ну нет, не в этом уже серии, что Времечко кончается, я с что ну, гигамы снимаю, как она там брали. Не понимаю. Ах, уж, все, ладно. Всем спасибо, с вами был я, Лесник Пит, то есть Крушился 23. Всем удачи, всем пока.